Самый быстрый способ избавиться от любого кашля, от мокрого, от сухого в любой ситуации и в любую пору года. Берем обычное яйцо и достаем отсюда желток. Полученный желток выливаем в стаканчик. Дальше берем обычное оливковое масло и наливаем сюда 1 столовую ложку. Дальше берем мед и сюда же мы берем столовую ложечку и наливаем тоже вот сюда. Дальше берем обычную соду и берем половину чайной ложечки. И все это мы заливаем обычным подогретым молочком. Я его уже подогрел, и вот сюда мы заливаем. Размешиваем все это, доводим до однородной массы. И этот напиток нужно пить за 2 часа до сна. Вот такой напиток перед сном. Можно еще для профилактики утром натощак. И любой кашель, который есть у вас, сухой, мокрый, какой-то давнешний кашель, он у вас пройдет. Сохраняй себе это видео, поделись с друзьями, и у нас тысячи полезных советов.